Разоблачение премиум масел для двигателя, на которых ездить нельзя. Тестируем на специальной машинке трения для моторных масел. Первым будет мощный немецкий равинол на якобы качественном составе присадок. Один грузик весит 500 грамм, 1,5 килограмма и аппарат заклинил, результат ни о чем. Второе, дорогущий Redline, у которого состав еще лучше равинола, 2 килограмма и клин масла, срочно сливаем масло из двигателя. Третье, гоночный Матюль 300В для спорткаров на основе ПАУ плюс эстер, выдержал все блины и литр сверху, но заклинил. Хорошее масло, но очень дорогое. Четвертое, Эксол на основе ПАУ плюс эстер. Разница с гоночным Матюлем в том, что цена в разы дешевле, а масло показало еще более крепкие результаты. Хейтеры, люблю вас, с Новым годом!